Всем привет, друзья мои! Продолжим дальше. Что мы сделали? Что мы сделали после того, как установили последний раз, по-моему, клин? Да, клин. Вот. В этом месте мы закончили. Закончили в этом месте. Продолжаем дальше. Мы перекрыли топочную часть. Сейчас я вам покажу топочную часть. Подошли к тому моменту, где нужно устанавливать духовку, которую я уже говорил. Вот. Это площадка для духовки. Сейчас я вам все покажу, сегодня один, поэтому снимаю сам себя. Вот. Технические моменты. Сейчас, минутку. Как это выглядит? Сверху заберусь. Как раз лестница есть. С ней будет более удобно. Ну, то есть я встал с обратной стороны печки, грубо говоря. Вот наши два дымохода. С одной, с другой стороны. Здесь площадка готовится под духовой шкаф. Вот это вот вытяжной канал, который будет работать как камин и как обогрев нашей духовки. Вот в это место будем устанавливать духовой шкаф. Вернее, не духовой шкаф, а дверку. Сама камера будет сделана из кирпича. Далее я покажу, как это будет все выглядеть. Вот. Ну, в принципе, как бы и все. Продолжаем работать дальше.